Привет, с вами Гитара с нуля, это 31 урок. Мы уже с вами так много всего умеем, что я даже в начале урока не буду перечислять того, что мы с вами уже научились играть. Скажу одно лишь, те результаты, которые вы выкладываете в группе ВКонтакте, для тех, кто не знает, в описании есть ссылка, они очень радуют. Они показывают, что вы шаг за шагом идете уверенно, набираете в себе вот этот музыкальные вот эти ощущения и развиваетесь, очень радуя меня, как человека, который вам показывает, что делать шаг за шагом. Сегодня мы с вами подойдем к интересной теме. Мы с вами уже проходили многие сложные ритмические рисунки. Сегодня мы поработаем над их сочетанием. Вы поймете, что один ритмический рисунок, бой, другими словами, может являться сбивкой для другого ритмического рисунка. Сбивка — это брейк, как в барабане. Играет барабанщик один ритм и вдруг там на полтакта или на такт или на какой-то другой промежуток делает сбивку и продолжает опять играть в том же ритме. Вот некоторые бои относительно других боев выполняют как раз вот такую роль. Сегодня мы с вами это изучим на практике. И начнем мы с вами с песни ДДТ «Расстреляли рассветами». Играется она вот таким боем. Еще раз медленно. Еще раз помедленней. В правой руке такая позиция, как в бое галоп, который мы с вами начали аж на 11 уроке изучать. И играется это быстро. Сначала просто без слов попробуйте вот эти 4 аккорда поиграть. FM диез, А, Д и HM. Просто по одному разу на каждом аккорде. То есть отработайте сначала этот бой и потом поиграйте в качестве упражнения. Вот для этого боя, забегаю вперед немножко, сбивочным боем будет, сбивкой. Кстати, может послужить вот этот бой, который мы с вами изучали в песне «Невеселая песня», кино. Помните такой? Мы играли на открытых аккордах. Вот смотрите, как сочетание этих боев укладывается в один полет музыкальный. То есть там, где вам нужно будет дать, к примеру, какой-то оттяжку на смысл, образно говоря, в песне, там можно будет использовать вот эту связку. Понятно, да? Попробуйте. Я сейчас на примере песни «Расстреляли рассветами» покажу, как это можно использовать. Расстреляли рассветами память грядущую в поле, и сходили всю воду, а берега до сих пор нет. Поменяли, не глядя на правду, свободную волю. Да пожгли фонари, не познав, где кончается свет. Я не сплю, мое время, как смертник скребет по бумаге. Я в конюшне для птиц, я в плену в отношении ко дну. У бездомного пса видишь боль ходячей отваги. Как подняв свою лапу, он лечит больную страну. Е-е-е-е, видите? То есть основной бой я играл вот этот.
А кое-где в качестве сбивки переходил на тот бой, который мы с вами играли в песне «Невеселая песня». Только если мне надо было мягче перейти, то есть сбавить вот динамический вот этот вот напор, то я переходил на него, играя большим пальцем. А если мне надо было оставить динамику, но как бы просто подчеркнуть кое-где смысловую нагрузку, я тогда его играл, используя акцентные удары всеми пальцами. Понятно, да? Попробуйте сами поиграть эту песню. Ссылка в описании на группу ВКонтакте, опять-таки повторю, где есть тексты со всеми аккордами расставленными и так далее. Вот. И на свое усмотрение повставляйте этот бой в те моменты, которые вы считаете нужно в песне как-то выделить смыслом. Понятно. Что еще я здесь делал? Это вот такая фишка, кстати, тоже как прием. Давайте ее научимся играть. Это мертвый слайд, так сказать. Когда мы в правой руке играем бой, то есть правая рука у нас не меняет ничего, а левая в этот момент ведет по незажатым струнам вниз по звуку. То есть мы примерно вот так берем, кладем пальцы в районе там 12-го лада, все. Тут надо вам на слух услышать, где вот благородный звук, а где он резонирует. И делаем бой. Понятно, да? Вот возьмем нашу последнюю строчку куплета. И там у нас 4 боя всего, да? Мы играем там. То есть получается, ну только не таким боем, мы играем 2, 3, 4. Понимаете, да? Первый бой мы играем на аккорде FM, диез, потом убираем мизинец, получается FM, диез 7. Потом играем на D1 бой. И один бой, ведя слайд по струнам. Получаем. Как подняв свою лапу, он лечит больную страну. Е-е-е-е-о. И как раз получается, что мы так подготавливаем в этот момент как бы к взрыву человека. Понимаете, да? Вроде бы такая незначительная фишка, но она очень круто вкладывается в песни. И используя ее грамотно, все будут говорить: ну ты пипец долбаешь, ну ты вообще просто, как ты так играешь? А на самом деле ничего сложного, просто кое-где вот так играешь динамикой. Я надеюсь, это понятен момент. Теперь давайте еще изучим. Теперь вот этот бой, который мы с вами играем, он как раз является сбивочным для боя галоп. И вот, к примеру, наше вступление, да, из песни «Стук». И вот если мы возьмем на аккорде С и сыграем этот бой, а не останемся на галопе, что у нас получится? Понимаете? Этого нет в оригинале песни, но я, допустим, использую, когда играю где-то, потому что это очень эффективно звучит, на самом деле, эффектно. Понимаете, я вот здесь сыграл такой бой, и тут на аккорде H уже перешел опять на галоп. Попробуйте, потренируйте отдельно вот эту связку, и вы поймете, что галоп и этот бой тоже укладываются. Но, кстати, в галоп не укладывается вот этот бой. Понимаете? Вроде бы тот с тем сочетается, а этот сюда уже не положен. Точнее, он-то укладывается по такту, по ритмике, да, но он не уложится у вас по эмоции. То есть, вот прям... Он сразу вот эти вот его длительные вот эти вот ноты, они сломают бой. Как ни странно, вы видите, что есть такое
зависимость есть такая между боями. Казалось бы, один с другим сочетается, а этот сочетается с этим. Значит, и с тем должен сочетаться. А нет, не идет. Поэтому я вот делюсь теми фишками, которые наработаны. Ну и они технически ваш уровень поднимут. Еще раз попробуем. И тут же можно сыграть вот этот мертвый хаммер. К примеру, первый раз мы сыграем вступление. Да, я не буду объяснять сейчас, как играется вступление. Мы с вами давно его выучили на том же, по-моему, 11 уроке. Да? Поэтому сейчас мы как бы только фишки в него вносим. И вот мы играем с вами первый круг с этой фишкой. А второй круг сыграем, давайте так. То есть после вот этого аккорда С мы также сделаем мертвый слайд по струнам и пойдем. Кстати, мертвый слайд мы будем делать на том же бое, который расстреляли рассветами, играли. И подготовим себя к началу куплета. Что это будет у нас? Перешел. Пора. И пальто на гвозде, шарф в рукаве и перчатки в карманах. Чтобы подожди до утра. Тоже перехожу на тот бой. До утра. Назад на голову. Странный звук зовет дорогу. Может сердце, может стук. И когда я вернусь на пороге, я скажу одно лишь слово. Здесь я использовал тоже. Я скажу одно лишь слово. То есть я брал аккорд D. И потом все его продолжитель, вот сколько он у нас звучал, просто ударами вниз-вверх делал вот этот мертвый слайд, так сказать. Ну, я его так назвал. Это, то есть глухие ноты, да? Обычно просто слайд это такой звучащий, а это мертвый. Вот так. Еще раз пока. Я скажу одно лишь слово. И у нас появляются вот такие вроде бы теперь нам понятные бои. Кое-где я вставлял бой из «Расстреляли рассветами». Основной бой в этой песне был галоп, который мы уже можем играть. И вот такие вот переходы с боя на бой, кое-где взрывные типа сбивки, слайды, дают уже игру, которая похожа на что-то настоящее, образно говоря, да? Это интересная тема, я надеюсь, вы ее доведете. Ее надо довести до чувств, ребят. Именно до того момента, когда вы вот эти бои сами у вас будут проситься. Такой, такой, такой. И вот это совершенно другое ощущение игры вас воспитает. Сейчас в качестве бонуса еще давайте я само вступление, вот, которое Цой играет до вот, мощного момента, покажу вам из песни «Стук». Играется оно так. Показываю медленно. То есть вниз заглушили. Галоп. Заглушили. Тут два галопа. Последний удар глушится. Еще раз медленно первую часть. Не буду на схемах рисовать, да, я думаю, на этом уровне уроков вы уже способны ритмически просто за мной по слуху повторить. Медленно просто поиграю. Это то, что мы играем на аккорде М.
На G играем. Еще раз. И на D 2 боя. Я между первым ударом и тыкой, вот тыкой я пальцы отрываю. Получается. И в конце тыка еще глухие, получается. Видите? На D. Потом аккорд АМ. Потом аккорд G. Ой, аккорд HM. Только без мизинца. И 2 на аккорде FM. Диез. Либо кто-то использует тут просто играет без вот этих двух пальцев. Но я вот послушал оригинал, по-моему, эти две ноты присутствуют в игре, поэтому вот все-таки я не услышал, что идут вот эти две нотки. Там по-моему, вот эти две ноты звучат, поэтому все-таки прямой аккорд FM. Итак, еще раз медленно показываю. На HM надо мизинец оторвать. То есть играете вот эту фишку, а потом переходите на вот это вступление. Но это для полноты картины, так сказать. Не будем задерживаться на этом, это просто для общего развития. Так, и очень важная часть этого урока – это сочетание удара по аккорду и прохода по соло. То есть мы с вами сейчас будем играть вот такую штуку. Как она играется? Вот табулатурка. Берем аккорд А, играем на нем удар всеми пальцами, обрываем его. И пошли по струнам. Вот как у нас стоял аккорд, убрали все пальцы, только безымянные остались. И поехали. 7, 5, 7, 5. И заглушили. То есть на аккорде А мы играем. Еще раз ритмически. Глушим мы путем того, что этот палец у нас стоит. Вот указательный, мы дошли до него. И эти просто положили на струны. В этот момент заглушили. Еще раз эту часть. Вторая часть. Идет 7, 5, 7, 7, 5. Вот этот момент 7, 7, 5 отдельно отработайте. Здесь безымянный палец стоит на седьмом ладу четвертой струны. Дергаем его. И он должен вот так прогнуться, чтобы зажать струну под собой. И потом убираем его и делаем на пятом ладу указательным. Отдельно вот этот элемент. Теперь пробуем всю. Видите, как звучит второй круг? Давайте теперь первый и второй круг сыграем. Третий точно так же, как первый. И пошли по струнам, начиная вот 7, 6, 5, 7, 6, 5, 7, 6, 5, 7, 6, 5. То есть по всем струнам, вот по этим трем ладам. Каждому ладу свой палец. И в конце ударим аккорд А. Еще раз медленно все сыграю. Вот такая вот блюзовая темка, которая позволит вам научиться очень быстро нажимать аккорд, переходить на соло, назад возвращаться на аккорд. И кроме того, в ней очень разные именно ритмические штуки заложены. Казалось бы, вот все так просто, но когда вы начнете сейчас работать, поймете, что потребуется и скорость, и точность, и сноровка. Вот, в принципе, и все. Это очень интересный урок.
Сейчас по традиции я вот здесь запишу бонус-трек. Подписывайтесь на мой канал, поставьте лайк, поделитесь этим видео в социальных сетях. Прям очень важно, чтобы вы взяли и нажали поделиться. Пусть ваши друзья, у вас много друзей ВКонтакте, ну или в других социальных сетях, натыкаются на мои уроки и присоединяются к ученикам. Пока.